Здравствуйте. По просьбе форумчанина с Русфишинга решил сделать небольшой обзор на мотор Tohatsu 9.8 2019 года выпуска. Потому что в интернете присутствует информация, что не на всех моторах имеется храповый механизм в редукторе. И как еще называют, обгонная муфта. И вот решил снять небольшое видео. Итак, имеем мотор Tohatsu, куплен в начале марта 2020 года. Наклеечка на колпаке соответствует последней модели. И по шильдику видно, что это мотор 2019 года выпуска. Итак, будем пробовать. На нейтральной скорости винт вращается как положено, и туда и сюда свободно. Включаем скорость вперед. Пробуем вращение винта. Назад не идет. Вперед по часовой стрелочке. Винт прокручивается с небольшими щелчками. Очень легко. Это говорит о том, что в этом моторе присутствует храповый механизм. Еще дело в том, что я начал замечать эти щелчки к концу обкатки, когда на моем моторе пробег составил 9,2 часа. Когда пробег на моторе был 3-4 моточаса, этих щелчков я не замечал. Ну, я так думаю, что возможно, что все это прикатывается, притирается. Соответственно, легче производится вращение винта и зацепление механизмов. Ну, все, что я хотел сказать.